обучающаяся 6 класса муниципального общеобразовательного учреждения школы номер 3 города Донецка, прочитай стихотворение Ивана Алексеевича Бунина «Метель». Ночью в полях под напевы метели дремлют, качаясь, березки и ели. Месяц меж тучах над полем сияет, бледная тень набегает и тает. Мнится мне ночью меж белых берез бродит в туманном сиянии мороз. Ночью в избе под напевы метели тихо разносится скрип колыбели. Месяц свет в темноте серебрится, в мерзлые стекла по лавкам струится. Мнится мне ночью меж сучьев берез смотрят безмолвные избы мороз. Мертвое поле, дорога степная, вьюга тебя заметает ночная. Спят твои села под песни метели, дремлют в снегу одинокие ели. Мнится мне ночью, нет степи кругом, бродит мороз на погосте глухом.